Германия уже к следующему году собирается приобрести американские ракетные системы «Тайфун» для запуска дальнобойных крылатых ракет Тамагав, способных поражать цели на расстояние в 2000 километров. Ну, то есть в теории они могут наносить удары с территории Германии по нашей стране, в том числе по Москве. Да. Тяжелая ситуация, очень. А что значит «по Москве»? картину, да? Удар по Кремлю. Радость зі Запада. А представьте радості лікування українців! Вітаю, друзі! Це ваша улюблена рубрика обережно зомбоящик. Мене звати Анастасія Нріцна. І цей випуск особливий, бо у ньому я вам покажу, як же в Кремлі підгорає через останні заяви Дональда Трампа. Тут точно є на що подивитися. З нами воюють поки дійствує так, Він лягушку варить на медленому огні. Але спочатку не забудьте підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Ультиматум Дональда Трампа. В Кремле заявили, что принятое США решение о военных поставках Украины воспринимается Киевом как сигнал к продолжению войны, а не к миру. Песков сообщил, что Путин лично прокомментирует слова Дональда Трампа, когда и если захочет. При этом в Кремле усомнились в подлинности скандального вброса в Вашингтон-Пост. Издание со ссылкой на источники сообщило, что Трамп призвал Зеленского нанести удар по Москве или Санкт-Петербургу, чтобы русские ощутили боль. Только что это сообщение о проверке сам Белый дом. Президент США подтвердил, что американское оружие будут передавать Киеву при координации НАТО и за счет НАТО без участия денег из США. Начинаются поставки немедленно. Британская «Гардиан» пишет, что из уст американского лидера. Наконец-то прозвучала конкретная угроза в адрес России. Если мирной сделки не будет в ближайшие 50 дней, то Вашингтон ведет санкции. Срок ультиматума, согласно заявлению Трампа, истекает 3 сентября. Путин в этот момент будет в Тяньцзине в Китае на саммите ШОС, а потом переедет в Пекин на парад по случаю 80 десятиліття победы над японським милитаризмом. як ви вже знаєте, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висунув Путіну ультиматум за те, що той півроку затягував переговорний процес і весь цей час бомбив Україну. Тож Трамп не витримав і оголосив, що Штати дадуть зброю Україні, але за рахунок Європи. Генеральний секретар НАТО Марк Рюте повідомив, що це буде величезна кількість військової техніки. А видання «Аксіос» дізналося, що йдеться про зброю на 10 мільярдів доларів, і це тільки початок. Ну а ще Вашингтон встановив для агресора дедлайн: 50 днів. Російські рупори явно не очікували такого різкого розвороту американського товариша. Сторонники байденізації Трампа а, требують вокруг, щоб. Передали дальнобойное оружие. Якобы Трамп спросил Зеленского: а если мы тебе дадим, ты типа по Москве будешь бить, то сказал, с радостью, конечно. И сейчас они рассматривают возможность дать дальнобойное оружие, которое может наносить удары по Москве и Санкт-Петербургу. И они, что делает Трамп? Он говорит, это не я. Он говорит, я же европейцам передаю оружие, а они продают его передают его а, Украине, а те наносят удар. Ну, мы же понимаем, что это вранье. Это Америка. Поэтому мы должны очень четко понимать, что мы должны нести ответный удар по Америке. Американским силам. Да, это ядерная война. Звісно, було б чудово бахнути по Москві, щоб змусити росіян відчути біль і примусити Кремль сісти за сіл переговорів, як про це писали у Financial Таймс. Але Трамп поки що не готовий. Ключове тут поки що. Журналісти прямо запитали у очільника Білого Дому, чи вважає він, що Зеленський таки має завдати такого удару. На що Трамп відповів: що націлюватися на Москву Київ, на його думку, не повинен. Здавалося б, москвичам можна видихнути. Але ні, російські пропагандисти активно готують своє населення до удару по столиці, якщо передають каким-то образом. О просто якщо беруть і передають. Ну, тут просто томагавки, о чому вони там сейчас говорять. То дальше будет что? Они несут удар по Москве? Удар по Санкт-Петербургу? А мы что скажем? Давайте в ответ лупанем по, по Львову и Киеву? Да им плевать. Им плевать. Украине передадут все вооружение, которое есть. Даже корректно сказать, не то, что передадут, а территория Украины будет использована. Как точка запуска натовскими екіпажами з натовскими системами наведення, натовського сквозь оружия для удара. А що значить по Москве? Писать эту картину, да? Удар по Кремлю. Ой, щось Соловйову геть тревожно. Хоча ще вчора він розповідав, як же добре, що Росія почала налагоджувати контакти зі Сполученими Штатами. А тут, виявляється, знову вороги. Трамп не наш. Трамп не миротворец. Трамп президент, президент Соединенных Штатов Америки. Он абсолютный американец, который мыслит как американец. Действует в интересах Соединенных Штатов Америки так, как он их видит. Ему глубоко безразличны наши интересы, китайские, корейские, японские. Он не об этом, он о себе. Мы находимся в состоянии войны с блоком НАТО. Поэтому было бы более чем странно ждать, что сейчас они вдруг скажут, ой, вы знаете, нет. Трамп действует так, как считает для себя абсолютно правильным. Ему что нужно, чтобы Россия победила на Украине? Нет. Та з приводу ударів по московщині тут є декілька цікавих деталей. Трамп справді заперечив, що просив Зеленського бомбити русскую сталицю. Можливо, він справді не хоче постачати Україні ракети великої дальності, остерігаючись ескалації у відносинах з РФ. Ну або ж Трамп уже ухвалив рішення про постачання цих далекобійних ракет, але хоче зробити це приховано. Наприклад, постачання буде замасковане під виробництво українських ракет. Раніше, до речі, подібна версія з'являлася і щодо постачань німецьких таурусів. Ну і ще одне: не просто ж так. Міністр оборони Німеччини Пісторіус обговорював зі штатами закупівлю у них пускових установок тайфун, які призначені для запуску ракет Томагавк, здатних вражати цілі на відстані до 2000 кілометрів, тобто і на території Росії. Писториус также рассказал, что Германия уже к следующему году собирается приобрести американские ракетные системы «Тайфун» для запуска дальнобойных крылатых ракет «Тамагав», способных поражать цели на расстояние в 2000 километров. Ну, то есть в теории они могут наносить удары с территории Германии по нашей стране, в том числе по Москве. Эскалационный шаг Берлин традиционно оправдывает необходимостью сдерживать Путина. Му, я б на місці росіян не розслаблялася. Тим паче, ще один дуже цікавий сигнал надійшов від сенатора республіканця та близького соратника Трампа Лінсі Грема, який сказав, що якщо путіну та іншим цікаво, що ж станеться на 51-й день, то я цитую радив би їм зателефонувати Аятолі, верховному лідеру Ірану, який свого часу також мав певний дедлайн від Трампа. по завершению якого и полетели те самі томагавки. Среди республиканцев США при этом раскол, признанный у нас в стране экстремистом. Сенатор Линдси Грэм в восторге от поставок оружия обещает удар США по России на 51-й день истечения ультиматума. Предлагает Путину в этой связи связаться с Айеталой Хамини, чтобы уточнить, как это бывает. Что касается Ленсигрэма, ну или что касается дальнейших действий США по истечению ультиматума, этот сенатор, признанный в России террористом и экстремистом, произношу ритуально, мы должны это делать в рамках закона, сообщил, что будут бомбить Россию и бомбить будут американцы. Вот как выглядит его политический вес в этот момент? Это бла-бла-бла или он хоть что-то решает? Липси Грэм сейчас воспринимается здесь как классический пример партии разжигателей войны, которая не относится отдельно не к демократам, не к республиканцам, а к тому крылу радикальных политиков, которые стремятся к максимальной эскалации в мире для извлечения интересов, прежде всего, самих США. Прям действительно заявил, что если Россия хочет посмотреть на то, как будут выглядеть действия США по истечении 50 дней, то ей стоит позвонить Аятоли. Вот такие вот заявления он себе сейчас позволяет. Что касается его веса, то здесь однозначного ответа. говорить невозможно, потому что, с одной стороны, Грем действительно близок к камініканської администрации, Он близок напрямую к самому Дональду Трампу. он оказывает на него влияние и воздействие. Ну а ще на Трампа можливо впливає і його дружина Меланія, яка несподівано стала союзницею України. Як пишуть західні змі, попри формальний статус першої леді, вона все ж є одним із найважливіших голосів у близькому колі президента США. Ще на початку повномасштабного вторгнення у 22-му році Меланія публічно назвала вбивства мирних українців жахливими та закликала допомагати Україні тоді, як Трамп хвалив Путіна. Зараз же вона нагадує своєму чоловікові про масштаби руйнувань і смерті в Україні навіть попри те, що досі тривають переговори з Кремлем. Також журналісти звернули увагу, що Меланія виросла у колишній Югославії, де Росії ну ніколи не симпатизували. А от росіянам Меланія, мабуть, тепер ще більше подобається, бо вони ледь не щодня показують її оголені фото чи у відвертих купальниках. Ну і перша леді США Меланія Трамп, яку конспірологи раніше записували в шпіони Кремля, приводя в качестве доказательств її улибки і беседи з Путіном в Хельсинки, сперв внезапно стала українським агентом Меланії Трампенко. Соответствующий мем, с одетой в пиджак с трезубом и скрывающую часть лица широкополую шляпу, публикуют украинские пользователи социальных сетей. Британская Гардиан рассказывает, что украинцы теперь буквально боготворят Миланию, полагая, что именно она, Милания, убедила мужа возобновить поставки систем ПВО киевскому режиму. О том, что первая леди правда могла оказать значительное влияние на это решение, пишет и «Таймс». Газета приводит слова самого Трампа о том, что он приходит домой совершенно счастливый после беседы с Путиным, а Мелания ему говорит, ты видел, он снова бомбил. Таймс утверждает, что Мелания вообще высказывалась в соцсетях о том, что война ей не нравилась. Журналисты в итоге прямо спросили сегодня президента Америки, повлияла ли первая леди на его мнение о России. Трамп от ответа ушел, но назвал Меланию умной и, конечно, красивой. Не стоит недооценивать влияние первой леди Соединенных Штатов, но переоценивать ее это влияние, я думаю, тоже бы не стал делать. Вот, и тем более, тут, знаете, как бы проявляется еще какой-то день сурка, вот, эффект дежавю, что я помню, как на первом сроке Трампа а, Миланию обвиняли именно в том, что она якобы была родом из семьи советских агентов, потому что у нее то ли отец, то ли дедушка был членом партии, там, партийным работником еще в советское время, то есть пытались вокруг этого еще какую-то такую почву создать под Рошагейт. Ну, а теперь, как бы, наоборот, повестка изменилась на 80 градусов, и ее уже а, уличают или обвиняют в том, что она наоборот, как бы вот такую антироссийскую повестку двигает. Но главное, конечно, определиться. Но вот на мой взгляд, на мой взгляд, все-таки сейчас, ну, у Трампа, как мы видим, все-таки есть определенные проблемы в браке. Вот, и не зря Милания она больше времени проводит даже не в Белом доме, вот, а в Нью-Йорке вместе со своим сыном, который недавно поступил в университет, то есть, как бы вместе с Трампом она и не живет. Вот, и я думаю, что если бы все-таки у украинского лобби были бы такие а, серьезные выходы, как вот на первую леди Соединенных Штатов, ну, как бы проблем с поставкой новых траншей, с введением санкций и так далее и тому подобное, у лоббистов Киева бы не было. Ну, вот, поэтому здесь, конечно, преувеличивать это не стоит. Перебільшувати, звісно, і нам не потрібно щодо допомоги від Трампа, хоч він і запропонував Німеччині придбати для України п'ять установок Петріот замість двох, це не означає, що всі вони вже завтра до нас приїдуть. Але ще цікаво, видання The Wall Street Journal з посиланням на джерела пише, що президент США зателефонував канцлеру Мерцу пізно ввечері 11 липня, після перегляду кадрів російських авіаударів по українських містах. Щоб висловити невдоволення діями Путіна, йдеться ймовірно про бомбардування пологового будинку у Харкові та житлового будинку в Херсоні, де загинула однорічна дитина. Цей удар потрапив на першу шпальту Нью-Йорк-Пост. Тоді ж, канцлер зрозумів, що терпіння Трампа вичерпалося, і він готовий прийняти його пропозицію: використати німецькі кошти для закупівлі американської зброї, в тому числі і ППО для України. Тож тепер пропагандист Соловйов та інші Кремлівські роти закликають терміново розбомбити Німеччину. Они уже начинают требовать с Германии комплексы АРСТ, там 4, 4 э, комплекса запросили, более 2000 ракет к этим комплексам среднего и малого радиуса действия, там бронетранспортеры, много чего, но э, проблема в том, что у Германии пока Этих комплексов нет. У них всего одна батарея РСТ находится на вооружении. А заводы им уничтожить надо. Пять на подходе уничтожить, да. Вот они вот эти все прожекты о том, что на, на территории Украины что-то там производить, я думаю, что надо как-то показательно. Вот для этого, кстати, Орешник. Особенно Отличная для работа. Карпат, для заглубленных производств. А это самое по оно. нет? Что? Мюнхен, Дрезден, Берлин. А... Где находятся заводы, производящие вооружение для Украины? Туда і терлітстанім арішніх п'ять з половиною тисяч кілометрів достає любов точку на территории Европы. Вот что мне нравится. Если раньше теж генерал Лиценал сказал бы, да ну прикраті п'ятий стати груп, тепер просто чітко оценить, да достань арешнік Путіну влабєшнік. Але ж ці рупори сміливі тільки у своїх словах, бо вдарити по Європі вони не зможуть. Розуміють, що далі буде ядерна війна, в якій Росія згорить Першою. Если идти, на мой взгляд, если идти теми методами, которые вы предлагаете... То войну закончили практически, на третий день. Нет, это практически немедленная, да. крупная, крупномасштабная да. война, да. скорее всего, которая перерастет в ядерную. Которая будет, будет в 29-м году, скорее когда они будут всего готовы, она а мы перерастет исключены. в ядерную. Не перерастет. Зачем? Перерастет. Ради чего Америка будет жертвовать собой? Ради чего? Она не собой будет жертвовать. А кем? У Британии и Франции нет возможности вот нанести для нас поражающие Британия, действия Фран... такого размера. Немцы Фран... говорят, какие молодцы украинцы, давайте им дадим возможность все, чтобы они подорвали стратегические возможности Кто гарантирует русских? то, что Соединенные Штаты не вяжутся? Кто, кто гарантирует то, что они не нанесут удар по нашим стратегам, и мы не будем безоружны? Кто? Кто? Вы? кто? Нанесет? Вы? Вы, американцы, это делают уже. Вот. Руками американцы украинцев. Бы... Кто Ру... не гарантирует, Стоп. что, они не кто-то гарантировал нам то, что не будет удар по нашим стратегам? Безусловно, нет. Был нанесен? Безусловно, и, и украинскими руками. И, и что? Ответ где? Мы бьем по Украине. Да хватит сказки рассказывать. Да... Это удар, который к Украине имеет никакого отношения. У Украины нет стратегических возможностей. Они выполняют заказ, которым ставят американцы, британцы и Но французы. Мы не ставим вопрос, что мы Андрей на хватит быть наивными. Да, не наивно. Стоит вопрос Просто о выживании том, нашей либо страны. Ставить, либо ставить на... Вы что, считаете, что они несут по нам удар. На когда чтобы вы... избежать войны, либо ее начать. Мы должны ее победить! Ми вже в війні, його не можна Ставится Ставиться задача уничтожения нашої страны. Серйозні люди. Ми воюємо на Україні. Ми воюємо не на не Україні. Ми воюємо з НАТО. Пайміть це вже. Ось бачите, воюють вони з НАТО, але продовжують знищувати Україну. Та ще й закликають використати ці 50 днів Трампа наповну, щоб примусити нас до капітуляції. Ми должны розуміти головне, Вот в ці 50 днів. Дней... Что мы можем сделать для того, чтобы склонить Украину заключить мирное соглашение на условиях, которые отвечают целям, принципам и задачам специальной военной операции? Это массированные удары по критической инфраструктуре Украины. Еще раз подчеркиваю, что в первую очередь это объекты электрогенерации. Ну, например, любой российский фронтовой истребитель используя крылатые ракеты нового поколения, малозаметные Х-69, способен в первом ударе, не привлекая внимания средств разведки противника, поразить и точно уничтожить любую ТЭЦ, любой нефтепереработающий завод, любую топливную базу. Ослабление потенциала системы устойчивости тыла ВСУ позволит заставить Украину принять российские условия. Надо интенсифицировать максимально российские удары, которые сегодня носят комплексный, масштабный характер, но в целом, подчеркиваю еще раз, для решения задачи СВО, уничтожения украинской электрогенерации, НПЗ, топливных баз, в ситуации реальных боевых действий, это легитимные военные цели. Никаких ограничений на их поражение нет и быть не может. Нам, во-первых, надо прекратить наносить удары так, как мы их наносим нам надо наносить удар уже по центрам принятия решений. Мы должны объявить законными целями террористов, которые отвечают за страшные преступления на нашей территории, должны их ликвидировать. Банковую, или как она там называется, надо снести с лица земли. Все политическое руководство Украины – Являється законною цілею. Всі мости толежне бути знищені. за ці 50 днів ми долини устроїти ад на території України. Тому нам з вами, друзі, треба бути готовими до всього. Ми точно це витримаємо. А от чи витримає Москва, коли ми завдамо удару у відповідь, це вже зовсім інше питання. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримайтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. и силам обороны Украины. С вами была Анастасия Нріцина. Побачимось.